Всем приветик! Давно не виделись, поздравляю вас. Мы дожили до конца учебного года, и по этому поводу я сделала по типу мини-сериала «Последний звонок». Извиняюсь для тех, кто думал, что будет другое видео, так как я говорила в своем телеграм-канале иначе, просто я хотела вам сделать такой сюрприз. А уже в следующем видео сделаю по теме в телеграм-канале. Если вам интересно, то переходите в телеграм-канал. Ссылочка, как всегда, в описании. И хочу вам порекомендовать интересный и творческий телеграм-канал. В нем можно не только заказать арт по низким ценам, но еще поговорить о деловых комишках, шитпостах и веселом контенте. Также автор сейчас делает проект то, что мне нельзя говорить на ютубе, поэтому если вам интересно, то переходите на этот телеграм-канал. Ссылка на телеграм будет в описании. Все, я больше не буду ничего лишнего говорить, поэтому берите себе чего-нибудь вкусненького, и мы начинаем видео. Всем приятного просмотра. Слушай, Чихару, наконец-то мы закончили этот учебный год, и скоро будет лето, и мы с тобой будем гулять до посинения. Даже не верится, что мы с тобой закончили этот 10 класс на отлично. Сама в шоке, как мы с тобой математику не провалили, а сдали на 5. Давай сегодня вместе сядем, а то сегодня последний день, и 3 месяца эту школу видеть не будем. Давай, а то я устала всегда сидеть на первой парте. Как ты думаешь, у нас сегодня будут полные уроки или сокращенные? Мне кажется, у нас максимум будет 3 урока, а затем мероприятие будет по типу последнего звонка, а уже потом по домам. Но я также думаю. Так, всем здравствуйте, присаживайтесь, и сейчас я расскажу вам и объясню сегодняшний план действий. Здравствуйте. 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 Сегодня у вас будет только один урок, и это классный час. Затем мы все пойдем в спортивный зал, ведь там у нас будет мероприятие под названием «Последний звонок». Там будет церемония, в которой будут говорить, кто хорошо учился, а кто нет. А затем некоторые ученики из других классов покажут нам выступление, а потом вы все дружненько пойдете по домам. Сегодня будет, можно так сказать, только 2 урока. Офигенно! Также Джантаки Ахгаара, то есть директор школы, сказала нам, учителям в учительской, предложить вам, хотите ли вы пойти всей школой на море, в качестве конца учебного года. Но я думаю, что никто не против. Я согласна. Я тоже полностью согласна. Да тоже. Я согласен. Отлично. Тогда мне надо разобраться с документами, так что можете просто посидеть. Ура, можно и в телефоне поиграть. А во что играть будешь? Skull Girls. А круто, я с тобой. Так не верится, что мы с тобой 10 класс закончили. Дура, давай быстрее, сейчас это мероприятие начнется без нас. Да там ничего нового не будет, поверь мне. Мы то не узнаем, если не пойдем, а вдруг на наш спортзал бомба упадет, столько экшена будет. Ладно, ты права, бери свой рюкзак и пойдем. Спасибо. Все, идем? Все хорошо.
Так. Меня слышно? Так, Всем здравствуйте и всех приветствую. Здравствуйте. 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 Как вы поняли, сегодня последний учебный день, и целых 3 месяца вы будете спокойно отдыхать. Поэтому на этой церемонии мы проведем выводы, как, кто хорошо учился, отлично вел себя в школе и часто участвовал во всяких мероприятиях за этот учебный год. Начнем с самого начала. Ой, ну блин, это будет долго. Чихару и Майзу за отличные оценки в школе, хорошую дисциплину и иногда участвование в разных мероприятиях. Молодец! Спасибо большое. Уже Чихару вышла. Молодец она. Затем Няшка. О, ура! Няшка за отличные успехи в школе, хорошую дисциплину и участие в каждых мероприятиях. Умничка! Спасибо большое. Чихару, ты видела, я выходила. Ой, так хорошо. Ты молодец. Спасибо большое. На этом все. Церемония закончена. Сейчас ученики из разных классов покажут вам выступление. И потом вы спокойно можете пойти домой. Ну а кто захочет, может пойти вместе с школой на море. Всем до свидания. Ой, ну наконец-то это закончилось. Мне еще сейчас выступление будет. Да блять. К счастью, выступление закончилось. И все пошли по домам, ну а к вечеру, кто собирался пойти на море, все же пошли, и весь город отдыхал и праздновал начало лета на море. Ах, я так ждала этого дня, когда наступит конец этого учебного года. Слушай, ты так ждала этот день, что аж купальник одела, просто обычно ты купаешься со своей любимой розовой кофтой, что аж удивительно. Ой, ну да, хи-хи. Чихару, давай сделаем несколько фотографий на память о этом дне. Ой, давай. Погнали на колесо обозрения. А обязательно меня надо было в руках нести? Ты хочешь, чтобы я тебя спустила? Нет. Вот и славненько. О, мы на самой вершине. Давай в окно плюваться будем. Ты дура. После колеса обозрения Чихару и Няшка пошли в храм. Все-таки хорошо, что мы с тобой так повеселились хорошо. Мы должны отпраздновать это мороженым, держи тоже. Я больше никогда не забуду, как ты переодевалась в туалете Сакур. Шш, тихо. Давай тогда отпразднуем это. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, как вкусно. Спасибо большое, Чихару, что довела меня прямо в дом. Да без проблем, мне не сложно. Тогда давай завтра встретимся. Да давай. Тогда пока-пока. Поки-поки. Ну а сейчас быстренько переоденусь. Приготовлю себе чего-нибудь вкусненького. И поем перед телевизором. И пойду спать. На этом все. Думаю, видео получилось неплохим. Напоминаю вам подписаться на мой телеграм-канал. Ссылочка, как всегда, в описании. И подписаться на телеграм-канал Лоли. И не забывайте подписаться на этот канал и поставить лайк, пожалуйста. Всем спасибо за просмотр. С вами была Няша. Всех люблю. И всем пока-пока.